Всем привет! Это будет как построить дом в виде головы сиреноголового. Сейчас говорю, голова будет большая, чтобы туда поместился внутрь. Делаем вот так вот, это только куда будет крепиться его голова. Точнее, только столб. Так, стоп, еще недостаточно. Вот так вот уже достаточно. Так, строим вот так вот. Так, и вот так вот ставим еще раз. Всем привет! Ставьте лайкосы и подписывайтесь. Кстати, да. Кстати, а это что? Сирена? Дом в виде сирен. Внутри еще ничего не делал? Нет, только корпус снаружи. Слушай, можно там уже будет жить? Кстати, если будет ужасно, напишите в комментариях и не стройте. Напишите от 1 до 10 в комментариях. Ну, либо просто напишите, если вам лень, ужасно, красиво. И вообще просто напишите. Лучше написать. Ну, кусики, пожалуйста. Давайте наберем 20. Можно? Можно попросить 20? Ай-яй. Можно 20? Лайкосов? Да. Ну, у меня очень редко на видео набирается 20 лайков. Потому что тебя никто не смотрит. Не часто. Мне дай, ага. Я этим займусь. Сейчас бомжи иначе зайдут. Выхожу. Не дай заняться обустройством. А ты заодно вторую постройку построишь в этом видео? А? Нет.
это все видео будет? Скажи, ребят. Вот тут будет спальня. А ко мне будет зато свет будет просачиваться. Я знаю как, но просачивается. Решите, что еще построить. Теперь верстак, печки, да сундук. Слушай, знаешь, как давай еще сделаем тут? Знаешь как? Смотри, вот где тут можно столик как-нибудь сделать? Какой столик сделать? Ну просто блок поставим, смотри. Коврик. Смотри, вот подойди вот сюда ставим блок, смотри. Вот так сделать. У нас уже есть один горшок. Так иди в спальню наверх. Там стоит. Да, убирай. Так, на этом сейчас голова закончена. Так, вот выглядит снаружи. Можете ему тело придать. С вами был Студник Хаги. Зовут Хаги. Всем пока. Рубрика «Как построить».